канадский яблоко сорт амброзия амброзия <laughs> да фермерс маркет ну хай были, амброзия какая-то дивная назвать этих яблок конечно но яблоко, на вид ничего самая обыкновенные фермерские яблока не органические продуктов Канада, British Columbia. Выкновенный фирмен с пояком. Крюк запакованный. Кто знает, кого знаю опакуется Чек. Чек, будь ласка. 7 долларов стоит. 7 долларов. 7 долларов коштують яблоко яблука 7, Еще Шейки то налоги там тут 2 ну да, 2,27 килограмм 2,27 кг, да, кг. получається якщо 7 долларов по 3,50 по 3, по 3 долари кілограм коштує таких яблок ну що будемо дивитися Кильки с нитратами в этих яблоках. Даже и самому текало. Так что... Да. Вот такие яблока вот так они у нас продаются. В таких кульках. Соколение канадские фермеры, особенно вот этот вот канадский фермер, ситки какие-то. Ну, расписано тут. Да. Чек показываю. Напевно, они братья, я думаю. Да. А может и не. Может, друзья просто. Ты, наверное, не поймешь. Так. Ну что, будем вот тест делать. Берем измерительный прибор. Выставляем нитраты. Яблоко. Яблоко. Калибровка. Калибровка. Берем первый попавшийся попавшееся яблоко. Даже не распечатающий измерить. 22. При норме 60. А, ну что, наверное, виновачее, что я, может, там в телефон. Нема не контакта сейчас разрываем разорвал яблоко упаковку разорвал и будем повторять да? 22 показала Какие какие яблоко это яблоко да? 14. При норме 60. Обыкновенный фермерский яблоко. Ну, цеша. Так. Измерить. 15. Я думаю, что комментарии будут... Повторно измерить. 15. Я думаю, что комментарии будут излишни. При норме в 60, значение 15. Итак, ну 6 яблоко. Давай, это 6. яблоко. Рядом и килограмм Измерить. Вот мы меряли, метка. 18. Вот мы мерили все ваше яблоко, да? Трошки какие даже мяты вон. Может тут какие-то нитраты воды Ок Окей. 26. Но это все равно на 60. Так что вот такие канадские яблока. Вот такая Канада, вот такие нитраты. Вот такая килькисть. Чек, еще раз покажу. Чек. 26. Чтобы мне казалось, что яблоко из Украины.